И, пожалуйста, мы чули, что какой инцидент был в Харькове с вашими спортсменами, с турнирами. Что-то сталося. Можете рассказать трошки? По отъезду в Харьков, спортсменов да -да. города Киева, да, был инцидент, что пришли ко мне с ведомостью, со списком спортсменов, якобы был тренерский совет, на которых написано, были перечислены много спортсменов, и чтобы был произведен отбор, и... После этого отбора составилась команда ну никакого отбора не было и я это задала вопрос а когда был отбор и отказалась подписывать ведомость а до этого э до этого получается пришла тренер старший тренер по городу киеву и сказала что спортсмен сбора не будет спортсмены не будут оплачены, поездка не будет оплачена в связи с тем, что надо вернуть директору школы 13 тысяч гривен за дорогу спортсменов. А этот тренер школы Наталья Николаевна говорит, что я на себя такую ответственность брать не буду. И, так И поэтому у нас спортсмены города Киева поехали на соревнования за счет. Такая плачевная ситуация. Дякую вам.